Всем привет, друзья! Сегодня мы поговорим о такой проблеме, как ночной детский кашель. У кого есть дети, у того дети обязательно болеют. Не бывает детей, которые никогда не болеют. У кого дети болеют, у того они обязательно кашляют по ночам. Вот. И здесь есть одна такая коварная причина, в смысле не причина, а коварная фишечка. Иногда ребенок днем бегает нормально, все у него хорошо. Там сопельки немножечко, то да сё. Вот, а ложится ночью и начинает захлебываться от кашля. Сам не спит и вам не дает. В чем заключается ошибка некоторых родителей? Как ситуативно, то есть ночью на месте, так и в принципе в этот период времени, в эти дни, родители начинают усердно лечить ребенку горло. Я хочу сказать, что надо очень-очень внимательно смотреть и искать причину кашля, потому что ребенок может кашлять из-за горла, а может кашлять из-за носа. И нет никакого смысла лечить ребенку горло, по ночам давать ему теплого молока с медом, а днем полоскать горлышко, пшикать спрея, если проблема в соплях. А проблема очень часто бывает в соплях, особенно если, повторюсь, если он не все время равномерно кашляет, а в течение дня у него более-менее ничего, а вот ночью он начинает исходить. Что это значит? Это почти 100% значит, что у него, когда он бегает, он сопли или проглатывает, или выплевывает, или высмаркивает, а когда он ложится спать, засыпает, глотательный рефлекс у него замедляется, притупляется, и у него вот это вот все вот дерьмо из носа начинает стекать по стенкам носоглотки туда, в горло, в рот, в легкие. Вот. Совершенно неприятное ощущение. И кашляет ребенок именно от этого, и захлебывается, и просыпается по ночам именно от этого. Вот. Поэтому главное выявить, да, то есть кашлять можно горлом, можно бронхами, легкими, да, а можно кашлять от того, что у тебя сопля в горло лезет. Вот. При таком раскладе, чтобы он нормально спал, не надо молока с медом. Вернее, хуже от него, конечно, не станет, но и сильно лучше не поможет. Самое простое средство сосудосуживающее в нос, да, то есть не горло, нос. Понятно, что сосудосуживающее нельзя ни часто, ни много, ни долго. То есть у всех препаратов, даже у современных и более-менее безопасных, разрешенных для маленьких детей, все равно есть ограничения, что там нельзя чаще стольких-то раз в сутки и нельзя дольше стольких-то дней подряд. Но если ваша задача сегодня выспаться, вам надо ночью не каким-то там пропосолом в горлышко прыскать, а капать в нос сосудосуживающее. Это ситуативно. А вообще, в течение тех дней, когда такая ерунда начинается, не горлом, то есть убедитесь, конечно, что он кашляет из-за соплей, а не из-за горла. Но заниматься надо не полосканием горла, не промыванием горла, не запрыскиванием спреев в горло, а полосканием и промыванием носа. Очень такой важный нюанс, но я смотрю, многие родители эту фишку упускают, мучаются, не спят, а дело не в горле.